Вітаю вас. Це програма Власний погляд. І ми говоримо про міжнародні військові навчання на території України. Гостем нашої студії є Микола Сунгуровський, директор воєнних програм Українського центру Резумкова. Вітаю вас, пане Миколо, у нашій студії. Отже, Верховна Рада дозволила проводити на території України навчання військових з інших держав світу. За двісті 235 народних депутатів. Наскільки мені відомо, протягом року має від, відбутися 8 навчань із травня по листопад, і майже 17 Краин, через сколько стран властно братом участь в цехнавчаниях? Есть у вас такая информация? Ну, во-первых, будут принимать участие польский контингент, американцы. Но э наши соседи, скажем, по западной границе, это румынские, румынские венгерские войска, э молдавские войска. Кто еще будет привлекаться? Это пока ну, скажем, такой плавающий вопрос. То есть это, как правило, многонациональные контингенты. Кто захочет, кто изъявит желание, могут, скажем, вписаться потом в эти учения. Ну и, власне, эти навчания співпадают из загрозы российской интервенции. На какие результаты Украина может ожидать? В, плане вот таких учений, да? Так. В принципе, скажем, вот такой порядок проведения многонациональных учений на территории Украины, Хотя Украина участвует не только в таких учениях, а и на территории других стран. Они являются, скажем так, ежегодными. Челично, такие... но на территории одни из стран. Ну, как, как правило, скажем, на территории Украины проводится от 6 до 10 вот таких учений. Щероку. Щероку. Ага, то есть власть это как бы не повязано из российской Нет, загрозом. это, ну, скажем так, это может быть приурочено Uh -huh. Например, в Польше сейчас проводятся учения, и там ясно, что приворочивается вот как раз к такой интервенции, скажем, попытки сосредоточения сил. Там был перенос сроков этих учений на май. Поэтому, скажем, вот рассматривать с точки зрения, скажем, как бы противодействия агрессии России, вот эти учения не стоит, наверное. Почему? Потому что они, во-первых, малочисленные. То есть каждое изучение там привлекается по 150, ну, максимум это рапи трейн по-моему, там до, до 1000 военнослужащих с украинской стороны планируется привлечь. И такая сама килькисти из зарубежных... Ну, как проектов? правило, да, как правило, на таких... Это зависит от, скажем, от того фона, тех задач учения, которые ставятся. Э, то есть, ну, а как, какие власне как, задачи как, покладаються на ці на учение само разное. Учения идут по подготовке или, скажем так, тренировке в составе многонационального контингента. Как правило, это антитеррористический характер, носят такие ну, задачи вот этих учений, или миротворческий, то есть в составе миротворческих каких-то операций. Такие учения, они вызваны, необходимость таких учений вызвана тем, что когда действует многонациональный контингент, необходимая координация, и языковая, скажем так, совместимость, и техническая совместимость, в общем, очень много задач, которые необходимы для того, чтобы вот этот контингент действовал как одно целое. И такие учения, скажем, для Украины, они выгодны тем, что э, личный состав получает подготовку, это раз, во-вторых, это, ну, скажем, любое такое учение рассматривается как мера, ну, скажем так, повышения доверия, особенно приграничных стран. Это, это, скажем так, и взаимодействие, и изучение друг друга на личном таком уровне, когда встречаются два командира, не дай бог, они будут в противостоящих группировках, то Рука круку вже кеноснує. Пане Миколу, ну, власне, Україні потрібні такі навчання і потрібен зарубіжний досвід. Нещодавно створена Національна гвардія, і ми знаємо, в, якому, в якій ситуації опинилася українська армія, і в Україні оголошена часткова мобілізація. Чи будуть задіяні бійці Національної гвардії під час цих навчань? Ну, Во время таких... От, скажем, в таких учениях, как правило, они не привлекаются. Это привлекаются чисто, ну, скажем так, подразделения вооруженных сил. И как правило, те подразделения, которые уже в принципе не раз участвовали в таких учениях, которые имеют опыт проведения таких учений. Учения с национальной гвардией они должны проводиться, ну скажем так, на национальном уровне. Почему? Потому что, ну скажем, это как, если взять ту часть, как мы назвали национальной гвардии, это вооруженные формирования. С правоохранительными функциями, uh -huh. uh, так вот правоохранительные функции это отдельно, а военное формирование это отдельно, которое создается для усиления, скажем так, оборонного потенциала собственного государства. И в принципе оно носит ну, скажем так, если разобраться, то роль народного ополчения. То есть народное ополчение, в задачи вот таких учений, оно не входит, не вписывается. Uh -huh. и, и вот отработка вот таких задач она должна проводиться отдельно. Почему? Потому что здесь необходима координация внутри государства между вот такими отрядами ополчения и местной власти и подразделениями вооруженных сил, которые действуют на как так, регулярной основе. И как мы видим сейчас, ну, скажем так, проколы на каждом шагу. То есть эти военные формирования бродят по, по стране, непонятно какие, непонятно зачем, с оружием. То есть вот такая координация нужна, но это не, не задача этих учений. Ну і от на вашу думку у разі, якщо все ж таки загроза з боку Росії станеться реальна загроза, і Росія веде свої введе свої війська на територію України, і на території України будуть відбуватися ці навчання, чи скажімо так, допоможуть вони військові інших країн, чи матимуть право допомагати українцям захищати українські кордони від російських окупантів. Ну, в принципе проведение таких учений, особенно масштабных и скажем так растянутых по времени, оно является как бы символом как бы, скажем так мерой предотвращения или предупреждения э, возможных конфликтов со стороны третьей стороны. Э, то есть ну, когда проводится учение, особенно в тех регионах, где оно проводится, войска третьей стороны, как правило ну, не появляются. То есть с этой стороны да, это носит стабилизирующий характер, и кроме того, скажем, мы знаем, что уже наше политическое руководство, министерство обороны обратилось и к НАТО, и Соединенным Штатам о технической помощи, с просьбой о технической помощи. Я не знаю, какие списки там, это вопрос уже конкретный, это уже исходя из необходимости, собственно, вооруженных сил, но вот такие учения они могут быть использованы в качестве, ну, скажем так неформального оказания технической помощи. То есть такие вещи, да. Такие вещи практиковались и ранее, что техника, которая заходит сюда на учение, она потом оставляется в качестве подарка там или какой-то помощи оплачиваем потом в качестве кредита. А чья у вас информация, яка техника появиться на территории нет, Украины нет Нет, так, таких данных нет. Это, это надо необходимо знать вот, вот именно сценарий самих учений. Ну, у мене є інформація, можливо, вона неповна, що це має бути з'явитися на території України до п'яти літаків, десяти вертольотів. Ну, це, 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 в основному в, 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 в проведення українсько-польських учень э, взаємодії ескадрилі і окремих екіпажів, от там, да, там вертольоти, самолети. А другие, в других учениях, наприклад, там, где горные, горные отряды Тренується там вряд ли ті Ну, І ви кажете, що скажем так, коли проводяться такі військові навчання, головне завдання попереджувати ті чи інші конфлікти, зокрема військове вторгнення. От на вашу думку, реакція Росії на яку реакцію слід очікувати в цей період? Все таки, як вона буде реагувати? Адже була інформація про те, що вона відводить свої війська від спільних кордонів з Україною. Ну дело в том, что понимаете, сосредоточение войск России на, на границах э, с Украиной э, носит как бы символический характер. То есть я не думаю, что понимаете, тут, тут немножко другой сценарий по сравнению с Крымом. И в восточных регионах такого сценария повторения не будет. Там будет, ну скажем так, несколько другой сценарий. Если в Крыму, а как, чем именно э, Если в Крыму, скажем, э, вот эти вот местные активы или местные радикалы пришли на штыках военных, ну или зеленых человечков грубо ну, говоря. Ну за скостым еще там базу, да. базуется. То еще восточных в восточных регионах, регионах будет, скажем, сценарий несколько другой. Там наоборот за счет, скажем так, нагнетания нестабильности, нагнетания вот этих, вот этих вот противостояния местных радикалов, причем когда есть правый сектор, неизвестно каких радикалов, возможен потом ввод вооруженных сил России, а не наоборот. То есть не сначала вооруженные силы, а потом нагнетание. Здесь несколько наоборот. То есть ввода войск может и не быть, если, скажем, задача дестабилизации удастся решить вот, вот такими средствами. И я думаю, что, скажем так, сокращение личного состава российского, российского контингента на, на границах с Украиной происходит по двум причинам. Это, во-первых, с 1 апреля начался призыв, то есть перекомп передоукомплектация. Перед Причем те военнослужащие, которые отслужили уже сроки, они могут быть оставлены на, на какой-то период. То есть это для повышения, скажем так, численности тех контингентов, которые ну, скажем, будут действовать. А, Во-вторых, я так думаю, что часть этих сил, ну, наверное, не тех, которые стояли, а специально подготовленных, пошли на территорию Украины в качестве диверсионной группы. Для подготовки вот такой нестабильности. Ну і у разі, якщо, скажімо так, Росія і далі погрожуватиме своїми військами на спільних українсько-російських кордонах через можливість такого вторгнення втручання Росії на територію України російської інтервенції, чи може бути розглянуто питання продовження військових навчань, міжнародних військових навчань на території України? Ну, це трудно сказати, почому, тому що це вирішується, скажімо, на рівні... Уровне... как НАТО, так и тех стран, которые участвуют. То есть это не, не, не просто делается по желанию Украины. То есть это необходима готов, готовность тех стран, э, скажем, на самом деле поучаствовать э, в, в вопросах обеспечения безопасности Украины. Я бы сказал бы другое, что э, вот при, в рамках подготовки и проведения вот таких учений, э, нашему, нашему руководству нежелательно не было бы расслабляться. Да, это стабилизирующий фактор. Да, это, скажем помогает повышать оборонный потенциал украинских вооруженных сил. Но дело в том, что само проведение, оно не сводится только собственно, к прибытию войск и проведению собственных учений. Почему? Потому что мы видели, например, как э, местное население противодействовало, например, выдвижению из западных районов э, наших боевых частей ну, скажем, да. в Днепропетровскую область. Такие же вещи могут э, происходить и здесь. И необходимо их Да, в по мере пребывания войск иностранных могут, скажем, проводиться какие-то, не знаю, мероприятия, скажем, акции да, с да, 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 И вот к этому тоже необходимо готовиться. То есть необходимо заранее, скажем, проводить информационную работу среди населения. Для чего эти учения проводят, что они дают, к чему они приводят, кто участвует и так далее. То есть население должно знать, чтобы не спонтанно выходить на а может быть выходить с цветами, встречать эти войска. И во-вторых, э э вот, ну, подготовка э, ландшафта для таких, э э вот, таких учений является хорошей тренировкой для военной службы правопорядка. То есть она должна обеспечивать все эти вещи. Не сидеть, не ждать, когда что-то возникнет, а заранее. Заранее локализовывать, скажем, вот ту территорию, на которой будут проводиться эти учения. Ну і дешіться, виконуючи обов'язки міністра закордонних справ, заявляє про те, що Україна не просить членства в НАТО а вважає варіанти колективної оборони. От Ну, скажем так, під час анексії Криму Україна розраховувала на військову допомогу там з боку Сполучених Штатів, з боку НАТО, але все ж таки ми не є членом НАТО, і тому, скажімо так, військове представництво не може бути на території України. Чи може означати, що ці військові навчання, ну і якраз і є тим варіантом забезпечення безпеки України? Ну, це є одним із елементів. Почему? Потому что да, Украина не является членом НАТО, но она является активным участником партнерства ради мира. Это, это программа НАТО. И в рамках этой программы предусмотрено проведение, скажем, консультаций со странными участницами в случае возникновения каких-то угроз. Вот, наверное, это имел в виду господин Дышицев. То есть это да, это, ну, скажем, это не достаточно сильное мероприятие. Почему? Потому что консультация это, ну, это те же переговоры или дискуссии по, по каким-то вопросам, и они растянуты во времени. И не обязательно приводят к каким-то радикальным решениям. То есть в любом случае все равно требуется, скажем так, согласие или какое-то решение э, тех стран, которые в них участвуют в этих консультациях. Э, поэтому, скажем, оперативность таких вот мер защиты, она, скажем, не та, которая требуется. Э, если, например, если бы мы были участниками участницами члена, членами НАТО, Uh, то это другой вопрос. Там статья 5, то есть нападение на страну, оно приводит, скажем так, к ответу всех участников, всех членов других НАТО. Но сейчас вот много говорят про измену позаблокового статуса, чьи на часе, это все-таки питание. Вот тут... если бы мы были членом да. НАТО, была бы совсем инша картина. Да, ну, скажем, вот этот нейтральный статус а так, сути, или, или, или внеблоковый статус, питание. да, он себя, скажем, доказал свою неработоспособность. То есть мы об этом говорили сначала его и еще и до того, как его утвердили. То есть он ничего не несет. В таких условиях, скажем, когда, ну вот, предположим, Украина одна из сторон, есть сторона агрессор, или, или скажем так, две стороны России и Запад. Если Запад каким-то, хоть хоть каким-то образом придерживается тех международных норм в силу своей даже забюрократизованности, они вынуждены это делать то Россия таких норм не придерживается. И в любом случае, скажем, это или нейтральный статус, или статус внеблоковой страны, он оставляет Украину один на один с Россией. Вот почему он не срабатывает. И здесь необходимо на самом деле, скажем, участие в какой-то системе коллективной защиты. Но вы правильно сказали, что вот сейчас, насколько это актуально сейчас, это актуально с точки зрения, что сейчас этот вопрос я бы не стал будировать. Почему? Потому что это приведет э, к дополнительной дестабилизации ситуации внутри страны. То есть для того, чтобы стать членом НАТО, необходимо заручиться поддержкой большинства населения. А для того, чтобы заручиться поддержкой большинства населения, необходимо провести очень хорошую информационную кампанию. То есть когда мы проводим, например, опросы и спрашиваем, э, вы хотите стать членом НАТО? Нет, не хотим. А вы хотите стать членом Евроатлантической системы безопасности? Да, хотим. То есть это одно и то же, и два разных ответа. Люди, 5% всего населения, ну, скажем так, доста... считают себя достаточно осведомленными о том, куда вообще, что такое внешняя политика Украины. Но так нельзя. Это безнравственно спрашивать людей, своих, скажем, граждан, о том, чего они не знают. Но это стосовно бы... коллективной безопасности. Украина может на ней разраховывать? На что? Стосовно коллективной безопасности. Так на то это и есть, система коллективной безопасности. Других у нас нет. У нас есть две системы, ОДКБ и НАТО, то есть или туда, или туда, то есть необходимо объяснить, если если туда, то вот что, а если туда, то вот что. Если мы говорим, что мы, э, скажем, поддерживаем европейские стандарты, то, наверное, это НАТО. Если мы поддерживаем, скажем, стандарты евроазиатские, то да, это ОДКБ. Так давайте решим, куда мы идем. То есть нельзя, скажем, э, например, подписывать соглашение об ассоциации с ЕС. І вступати в ОДКБ. ОДКБ не буде захищати Україну в рамках СГО вот асоці... про асоціацію. Ну, і дуже коротко, на сам кінець, завершення програми: Позиція України в даній ситуації, якою має бути. Позиція України має бути рішительною. Во-первых, вирішительний і однозначний. Почому? Потому що. помощь внешняя помощь она скажем эффективна тогда когда понятно кому помогаешь и зачем помогаешь то есть кому помогаешь понятно в Украине а зачем то есть если Украина покажет что у нас ну, скажем так идет до конца в вопросах защиты своей своей целостности целостности и суверенитета она готова к обороне готова любыми средствами да тогда понятно чем помогать нам пока помогает, ну, скажем так, есть несколько систем защиты. Можно mm -hmm. спрятаться хорошо, чтобы тебя не было видно. Можно убежать. Или можно показать зубы, что я готов укусить, если меня тронут. Так вот, пока нам э, помогают убежать. То есть нам пока компенсируют те потери, которые мы несем в случае... А выставить зубы мы когда сможем? И чьи все это Так вот, мы сейчас пытаемся выставить зубы, показать, что да, мы готовы обороняться, мы выдвигаем войска, мы, мы занимаем, э, скажем, оборону, мы готовим Национальную гвардию, повышаем свой оборонный потенциал. Да, мы сейчас просим, э, скажем, техническую помощь для того, чтобы повысить свой... Uh -huh. Как-то мы свои шаги уже обозначили. Только, ну, скажем, вот эта помощь и, скажем, парламентский сейчас каникулы до 8 числа, они как-то между собой не совмещаются. Ситуация не та. Если мы говорим, что мы обороняемся, то в, этом, в этой ситуации не должно быть расслабления. То есть мы должны готовить это, это, делать постоянно, напряженно. Пока мы сами не напряжемся, нам помогать в этом никто не будет. Зрозуміло, дуже дякую. Дякую, що завітав до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був Микола Сонгоровський, директор воєнних програм Українського центру Разумкова. Залишайтеся на парламентському и далее. Побачимось.